Иппер иемүйүтүн кытта, инмите бит быгыта. Кусту көңнө, кымыс сыттах, сахам мандар саңата. Кинемигин таптыр, ыллыр, тыыннаах сырдык дуhalыр. Кинемигин кырыр алгыр, эрдэ хоғуун саналыр. Кинемиэне бархабайым, өлбөт меңем мин жолум. Кинемиэне ылчарырым, үлем күнүм мен соргум. Кемнин теңе жоммун кытта, кяхтибекке сайдыктын. Кусту көңнө, кымыс сыттах, сахам аптах саңата. Семен Данилов. Чечня моя, прошу меня простить, но я живу твоей судьбой. Моей любви не погасить, как солнце выси голубой. Чечня моя, гляжу в твои глаза, в них отражаются века, и я склоняюсь, как лоза, перед тобой издалека. Чечня моя, я всей душой в тебе, в своем краю, и что бы ни было с тобой, я разделю судьбу твою. Чечня моя, хочу пожелать тебе счастливой быть всегда. Ты для меня вторая мать, моя опора и звезда. Муса Гашиев. Я, как пчела в саду цветущем поле, как жемчуга искатель в глубине, тружусь, веду свой поиск, и все более родной язык волнует душу мне. Сесельный сказ и матери напевы для жизни он вобрал, а не для лжи. В нем колотятся праотцов посевы, в нем жив мой предок, правнук будет жив. К народам братьям с ним я прийти вправе, чтоб он звучал средь языков других. Кто низким вздумал бы язык наш ставить, сам невысок тот в помыслах своих. Чьим сыном без него назваться мне бы, чтоб общий подвиг с братьями вершить. Есть у меня с ним и земля, и небо, я без него безвестный, без души. Рами Гарипов. Каким бы малым ни был мой народ, он все равно меня переживет. И будет жив мой край, гнездо в котором и белый голубь пьет, и черный ворон. Я верю, что будет жить, как жил мой малый род, чем мужество бывало, и мужество и силу возвращало мне, потерявшему остаток сил. И пусть потом иные песни сложат, но все же люди прошлое ценят. Те песни тоже будут петь, быть может, что пели и при меня до меня. И что с тобой, народ мой, не случится, я знаю, будет жив родной язык, в звучании которого продлится моя судьба и век недлинный мой. Кайсын Кулиев. Всегда во сне нелепо все и странно. Приснилась мне сегодня смерть моя. В полдневный жар в долине Дагестана с свинцом в груди лежал недвижно я. Я умирал, но никто про это не знает и не явится ко мне. Лишь в вышине орлы клекочут где-то и стонут лани где-то в стороне. И чтобы плакать над моей могилой о том, что я погиб в отсвете лет, ни матери, ни друга нет, ни милой, чего уж там, и плакальщицы нет. Так я лежал и умирал в бессилии. И вдруг услышал, как невдалеке два человека шли и говорили на мне родном аварском языке. Смутно слыша звук родимой речи, я оживал. И наступил тот миг, когда я понял, что меня излечит не врач, не знахарь, а родной язык. Кого-то исцеляет от болезней другой язык, но мне на нем не петь. И если завтра мой язык исчезнет, то я готов сегодня умереть. Расул Гамзатов.